Тун-тун-тун, сагой. Заново у меня начался, извините. Так, каратист, наверное, вот такой. Да, цвет кожи подходит. Полицейский вот такой. Доктор в очках. Ура! Выиграли! Следующий у нас какой-то Покайо Эйфу. Так. Нет, компас. Нет, фейл. Так, вот ему водичку. Угу. Ему компас тогда. Зонтик Покайо. И это у него лопата. Юфин. Следующая. Маска, которая, говорят, не может пройти никто, как я понимаю. Первое он. Нет, давайте заново. Так, нам надо сначала вот это. Потом вот это. И вот это. Юфин! Поиск надо телефон. Нет. Давайте другое что-нибудь, потому что... Так, это другое, но уже с... Это как Покайо, но только это с... Нужно... Балерине кофе. Это лиходня. Мы должны... ну, наверное, вы видели печеньку. Опа. Гэмфин. Что мне делать? Чё? Да уж. Не надо что-нибудь нарисовать на экране. Давайте котика. Опа. Ну, более-менее котик. И... это просто рисовашка. Тут какой-то таймер. А надо насколько остановить? В чем прикол? Надо остановить как-то. 7-7.